Всем привет! Меня зовут Вика. Давайте посмотрим, что уже на пороге. Какие события уже спешат к вам. Что вы не ждете. Так, смотрим. Так. Придет некое событие очень скоро, которое очень сильно вас обрадует. Вы очень ждали этого. Вы настолько обрадуетесь, что будете готовы просто прыгать до потолка. Так. Да, вы думали, что у вас что-то не получится. Какое-то событие, вы думали, что уже что-то разрушилось. Возможно, это разрушились отношения с мужчиной или же ссора была. Но придет некое известие, которое вас настолько приподнимет ваш дух, ваше настроение. Вы даже не смогли даже подумать о таком, что такое счастье может получиться. Причем это ворвется настолько неожиданно, настолько вы будете потрясены, настолько это будет приятно для вас. Вы думали, что уже все погибло, уже вы все потеряли, все разрушено. Вы думали, что ситуация подвисла. Скорее всего, она касается личных ваших переживаний. Да, однозначно, вы думали, что все, с мужчиной все покончено, но вам придет от него настолько неожиданная весточка или звонок. Возможно, он будет ждать вас где-то возле работы, после работы. Вы думали, что уже все, прошла любовь, все закончилось, но нет. Все только начинается. Вы представляли себе, что просто весь мир для вас перевернулся с ног на голову. Но мужчина настолько неожиданно появится, причем мужчина, с которым вам было очень хорошо, тепло, надежно. Мужчина, который был действительно для вас опорой, стеной, он был добытчиком. Очень такой активный мужчина. Таких мужчин любят женщины. Но у вас произошел некий конфликт или ссора с этим мужчиной. Возможно, кто-то думает, что это все расставание, но нет. Мужчина проявится, потому что вы для него, посмотрите, вы для него та единственная королева, которую он любит. Мужчине плохо, одиноко, тоскливо без вас. Он понял на расстоянии, что вы очень нужны ему. Мужчина обеспеченный, мужчина будет давать вам деньги, подарки. Сейчас мужчина, он не появлялся потому, что он думал, как именно проявиться к вам, что ему сделать. Он выбирает, какой вариант лучше подойдет, чтобы с вами помириться. Поэтому он ворвется снова в вашу жизнь настолько быстро, настолько неожиданно, что вы даже не ожидаете этого. Настолько вы будете переполнены счастьем. Да, сейчас вы вся в сомнениях. У кого-то проиграется, что даже захочется уехать куда-то на край земли просто. Вам плохо без этого мужчины. Но он ворвется снова в вашу жизнь. Вы будете настолько счастливы. Вот посмотрите, он приедет, как настоящий джентльмен, он очень боится, что вы уйдете. Он очень этого боится, поэтому он внезапно, быстро поспешит вернуться к вам, чтобы снова все вернуть и начать с вами сначала, или же просто помириться, да? И вы будете просто сиять от счастья. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк. Делитесь с друзьями и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!